Когда я просыпаюсь на рассвете, в душе и на устах одни слова. За то, что я живу еще на свете, Тебе, Господь мой, слава и хвала. По милости Твоей я не исчезла, хоть много заболевших вновь вокруг. Ты бережешь меня от всех болезней. Мой дом обходит стороной недуг. Встречаю с радостью свое сегодня. Оно в надежных Божьих руках. А благодать и милости Господни ведут меня на жизненных путях. В Твоей руке неведомое завтра, грядущее сокрыто в темноте. Но я усвоила давно когда-то покой и счастье только во Христе. Мне хорошо в любое время года, в опасностях даст сил и проведет сквозь бури завывания непогоду мой добрый пастырь, любящий Господь. Аминь.